Итак, ребят, аэропорт Пулково. Ко мне прилетели родственники из Барнаула. Вот это вот зона прилета. Прибытие 1 там написано. И, по-моему, оно здесь единственное. Ну, прибытие 2 я не видел. Китайцы шумные. Ну, примерно так. За окном там уже улица. Итого, мы имеем кухню у меня на работе. Постараюсь побыстрее снять. Тут вечно народ ходит то чай пить, то еще что. Вот такой, значит, вот вид из окна. Кому интересно. Вот такой вот стол номер 1. Тут какой-то нож, подсолнечное масло под салаты. Какой-то шкаф. Что у нас здесь? Пустовато. Ну, у нас же новый офис, я говорил. С мая у нас. Поэтому еще не обжито. Вот вода. Вот, значит, мой протвишок. Мои хлопья. И вот в этих банках я делаю коктейль углеводно-белковый. Вот что у нас народ приносит на обед себе. Вот, значит, я сильно подробно показывать не буду. Тут как бы кому интересно. В морозилке у нас пусто. Так, мой обед, значит, овощной салат, нут и гречка сегодня. Потом, значит, у меня второй прием пищи — это творог, активия. Так, кофемашина, микроволновка, выдвижной ящик, мусорка. Раковина, какой-то фейри типа, чайник. И вот в этой байде я делаю коктейль из овсянки, воды и протеина. Здесь всякое вот такое. Так, ну все. О, быстренько, значит, снял. Никто нас не побеспокоил. Можно было, думаю, более все размеренно снять, но у меня handmade студия. Вроде все. Что мне нравится, это то, что наша кухня расположена недалеко от нашего кабинета. Пройдемте туда. Ой. Так, слева туалеты. Ага, ну, мы пришли. Все. Мы дадим. Что сделать? Что? Мы дадим вам вот эту прекрасную вещь, где все написано, все только для вас. Прям дадите. Прям вообще это прям вам. Ну да, дубликат. В общем, Дубликат? Так собирайте. Нет, я для блога снимаю. Ого. В Питере кризис, типа, да, редакторов не хватает. Не хватает. А вот такой. Прикиньте, что отсюда виден Смольный собор. О! И крыша Исаакиевского собора видна у меня с крыши. Нифига себе, вот это я не знал. Так как-то. Так, ну за деревьями кладбища, кто просто не в курсе, кто не все мои видео смотрел. Мы с вами находимся в деревне Ульяновка в Ленинградской области. И смотрите, какая здесь офигенная детская площадка. А сама деревня вот примерно такая. А это типа я с лодкой. А это, ребят, электричка из Питера в Тосно. Как бы сами смотрите, оценивайте. Я сравнивать не могу, потому что в Барнауле в электричке там несколько раз всего ездил, ничего не помню. Учебные книги, сами же учебники в жестком прошитом глянцевом переплете, на отменной плотной белоснежной бумаге, превосходно иллюстрированы. Учиться по таким учебникам одно удовольствие. Стоимость учебников всего 80 рублей. Подчеркиваю, не 180, не 280.
как в магазинах, а всего лишь 80 рублей. То есть цена позапрошлого года. 5 учебников на выбор. Меня поснимать-то я с Алтая тоже, землячка. Меня снимать, что меня снимать? А вы это видео потом будете куда-то на YouTube выкладывать, вот вы снимаете? Нет, мы никуда, мы для себя лично. А. Я на YouTube не умею выкладывать. А. У меня есть этот самый компьютер, но я не умею выкладывать. А так бы, да, бы... А как вы оказались в Питере вообще, Ну, вот здесь, я-то- в области? Я вообще с Алтая уже давным-давно уехала. Жила в Мурманской области, потом сюда переехали с мужем. Ну, а теперь вот тут уже живу. Мы вот прошлый год ездили чисто на Алтай. Он там первый раз был, ему так понравилось. Еще хочет, но очень дорого. Очень дорого. Мы вот прошлый год съездили, теперь вот в этом году вообще никуда нет. Дороговато, конечно, ехать. Но у нас там родственники свои, мы приехали туда, на билет туда-обратно, там только тратишь, что вот, на дорогу в основном, а так все свои там. Странно, чё у нас семечки не процветают? Странно, чё у нас семечки не щелкают? Странно, чё у нас семечки не покупают? Странно, чё ничего у них не понимают? Семечки, семечки, подсолнухи, пчелы, овцы, шмели. Семечки, семечки, подсолнухи, семечки зацвели. Раньше, перед тем, как пожарить, мы их налить маслом, раздали чуть-чуть. Жарили, солили раньше, мы весь дом прям заплевывали ими. Вот так раньше мы семечки любили. Семечки, семечки, подсолнухи, пчелы, овцы, шмели. Семечки, семечки, подсолнухи, семечки зацвели. Пчелы, осы, сладкий мед, шмели. Пчелы, осы, семки зацвели. Пчелы, осы, сладкий мед, шмели. Зацвели подсолнухи, мы